Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Дело номер 37. Ловец ветра. Здравствуйте, Шерлок Семафорыч. Фу, ну и жара на улице, и не ветерка. Добрый день, Стрелка Семеновна. Держите лимонад, и вентилятор сейчас включу. Спасибо, шеф. Зато бабочки Бабочки? летают. Им чем меньше ветра, тем лучше. Алло? Стрелка Семеновна у аппарата? Так, записываю. Угу. Ага. Принято. Разберемся. Что-то случилось? Да, вот с ближайшей станции звонили. На платформе, на самом краю, был замечен маленький мальчик. Солнце светило, лица и примет никто не заметил. Вел себя странно. Подпрыгивал, размахивал руками. На краю и прыгал? Это же опасно. Очень! Что делать будем? Искать. А для начала отправляемся на место происшествия. Слушаюсь, шеф. Глоточек и побежали. Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Так, что тут у нас? Обломки тонких деревянных палочек. Судя по всему, они были когда-то двумя палочками. Обломки подходят друг к другу. Громко же провода гудят. Так под напряжением. Что еще нашли? Еще обрывки тонкой цветной бумаги. На краешке бумаги нарисована бабочка. Вроде эмблема. Красная с желтыми крылышками. Еще длинная цветная ленточка и обрывки веревочки. Веревочка тонкая. Ага. Обрывки привязаны к сломанным палочкам. Дайте-ка. Что вы делаете, Стрелка Семеновна? Анализирую. Пахнут и палочки, и бумажка, и обрывки веревочки. Это канцелярский клей. О, смотрите, и на проводах висит обрывок веревочки. На вот эти похожий. А что, напомните, мальчик тут делал? Прыгал. Может, он так вырасти хотел? Или знаки кому-то подавал? Выясним. Ой, чуть кепку не унесло. Хорошо-то как, прохладненько. Хоть немного ветерка. Немного ветерка, говорите? Да всю неделю не дуновение. Завтра только обещают, что ветрено будет. Летная погода. Да. А мы что, куда-то летим? Мы идем в кружок авиамоделирования. Ой, так он здесь, недалеко, в школе. А нам туда зачем, Шерлок Семафорыч? Самолетики мастерить будем? Нет, узнать, когда ближайшие соревнования. Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Вот и пришли. Так, стенд с объявлениями. Соревнования и тренировки на сегодня отменяются. Ветра нет. Старт переносится на завтра. Обещают ветреную погоду. И что это нам дает, Шерлок Семафорыч? Это нам дает пищу для размышлений. Дело на одну ириску? Да, пожалуй. Держите. И что делать? Искать ловца ветра. Кого? Мальчика, участника соревнований, который прямо сейчас делает воздушного змея. Это я мигом. А почему змея? И почему делает именно сейчас? Ветер, Стрелка Семеновна. Ветер, ветер, ты могуч. Ну да, я помню. Ты гоняешь стаи тучи. И какое отношение Александр Сергеевич Пушкин имеет к нашему делу? Все очень просто. Палочки, бумага, клей и веревочка. И вот воздушный змей готов. Но попробовать его запустить можно лишь тогда, когда есть... Ветер! Точно! А его-то и нет. А когда поезд едет, есть!
Именно так. То есть мальчик пошел тренироваться к железной дороге, и змей зацепился за провода. Да, вот почему он прыгал. Пытался дотянуться до веревочки и снять змея. И, видимо, дотянулся, но змей не выдержал и сломался. Именно так, Стрелка Семеновна. Дедукция. Гениально! Ух, вот я найду этого ловца и скажу, что играть у железной дороги нельзя, а приближаться к проводам и подавно опасно. Шерлок Семафорыч, хотите еще ириску? Железнодорожный детектив или приключения сыщика Семафорыча. Продолжение следует.